События произошли в Сиэтле, штат Вашингтон, в доме обеспеченной семьи Картер. Ричард Картер много лет наблюдал, как его дочь Эми живет в полной тишине. Врачи не находили причин ее молчания. Девочка была умной, внимательной и прекрасно понимала окружающий мир, но ее голос будто был заперт внутри. Семья тратила огромные средства на терапию, специалистов и методики, однако все оставалось без изменений. Однажды утром камеры наблюдения зафиксировали странную деталь. Возле мусорных контейнеров во дворе сидела Эми, а рядом с ней худой подросток в поношенной одежде. Это был Джейсон, парень из приюта, который собирал бутылки и алюминиевые банки. Он не пытался привлечь внимание девочки и не относился к ней как к проблеме. Он просто находился рядом, спокойно и естественно, будто тишина была нормальной частью общения. В течение нескольких дней Эми начала сама выходить во двор и ждать его. Она впервые проявляла инициативу, интерес и радость, не связанные с занятиями или лечением. Для нее Джейсон стал не терапевтом и не взрослым с ожиданиями, а обычным человеком, который принимал ее такой, какая она есть. Когда Джейсона внезапно задержали из-за конфликта, связанного с защитой младшей сестры Майи, Эми испытала сильный стресс. Именно в этот момент напряжение прорвалось, и она впервые за много лет издала звук, а затем произнесла одно простое слово, выражавшее ее внутреннее состояние. Этот момент стал переломным не только для нее, но и для всей семьи. Позже Ричард и его жена Линда помогли Джейсону выбраться из трудной ситуации и предложили ему работу и поддержку. Со временем он стал частью их жизни. Эми начала говорить редко и тихо, но осознанно, только тогда, когда чувствовала необходимость. Ее речь больше не была целью, она стала следствием безопасности и принятия. Спустя годы Эми выросла и посвятила себя помощи детям, которые, как и она когда-то, выбирали молчание. История, начавшаяся у мусорных баков в одном из районов Сиэтла, изменила жизни сразу нескольких людей, доказав, что иногда именно отсутствие давления дает человеку возможность найти свой голос.